Партнер программы «Накипело» – узловая больница на станции Уссурийск ОАО «РЖД». Добрый вечер. В эфире канала «Телемикс» программа «Накипело». Телевизионная трибуна для наших зрителей. Меня зовут Ирина Мигунова. Уссурийск занимает первое место в Приморском крае по количеству больных туберкулезом. В причинах таких грустных показателей мы будем разбираться сегодня в прямом эфире. А помогут нам эксперты этой области. Светлана Варгатая, главный фтизиатр ДВФО, Татьяна Дроздова, начальник медицинско-санитарной части Приморского края Федеральной службы исполнения наказаний, и Дмитрий Нехай, представитель общественной организации «Возрождение». Здравствуйте. Спасибо большое, что в пятницу вечером приехали к нам, из Владивостока в том числе. Сегодня я надеюсь, что для многих зрителей мы объясним, обнародуем, может быть, где-то вскроем мифы, да, и все станет понятно в этой теме. Светлана Сергеевна, первый вопрос, конечно, к вам. Расскажите, какова сейчас ситуация с туберкулезом в Уссурийске? Вы, как никто, наверное, знаете, каково положение дел. Ну, во-первых, хотелось бы сказать, что несмотря на то, что заболеваемость на протяжении последних нескольких лет, то есть более 5 лет, у нас имеет тенденцию к снижению, к сожалению, нельзя сказать этого о смертности от туберкулеза. На сегодняшний день в крае умерло от туберкулеза 520 человек. И довольно-таки большую лепту в этой смертности вносит в том числе и Уссурийский городской округ. И близлежащие наши районы, такие как Октябрьский, Ханкайский, Харовский, которые практически на сегодняшний день входят в наш межрегиональный центр. Кроме того, разбираясь в проблеме заболеваемости и смертности, нельзя не сказать, что большую лепту на сегодняшний день в этот процесс вносят в том числе и люди, которые попали в трудные жизненные ситуации. Одни из таких вот категорий пациентов – это люди, которые были в местах лишения свободы. Так, понятно. Сразу же наш вопрос тогда адресовывается к вам, Татьяна Эдуардовна. Что делается в тех самых местах лишения свободы, о которых говорит Светлана Сергеевна? Что для этого делать? Действительно ли могут люди, которые покидают эти места, да, разносить потом эту заразу? Что делается внутри для того, чтобы это предотвратить? Ну, наша служба представлена 2 противотуберкулезными больницами, представлена следственными изоляторами, в которых есть отделение, и представлена филиалом краевая больница, где тоже есть отделение, где мы лечим активно наших пациентов. Хочу пояснить, что территория следственного изолятора является так называемым фильтром. То есть пациенты поступают к нам с гражданского сектора, и мы их получаем, обследуем, делаем флюорографическое исследование. И за год, если вот представить за год, что у нас проходит более 400 таких пациентов, из них более половины, которые даже не знали, что они больны туберкулезом. На выходе эта статистика меняется? На выходе эта статистика, в общем-то, мы всех этих пациентов мы лечим. Соответственно, что мы взаимодействуем с противотуберкулезными диспансерами, краевым противотуберкулезным диспансером. Еженедельно мы всех пациентов, которые впервые выявлены, рецидивы заболевания, какие-то сложные экспертные случаи, представляем на диагностику Центральную врачебную комиссию, подтверждаем диагноз и назначаем лечение согласно стандартам химиотерапии, стандартам лечения данных пациентов. Затем эти пациенты идут на лечение в лечебные учреждения, такие как туберкулезная больница номер 1, номер 2, проходят полный курс лечения. Что еще пояснить? Значит, к сожалению, когда заканчивается срок отбывания наказания, этих пациентов мы отправляем в гражданский сектор продолжать лечение. Мы посылаем в противотуберкулезный диспансер извещение, что данный пациент освободился и должен встать на учет. Своим пациентам мы даем выписки, полностью их информируем, что они должны в ближайшее время встать на учет и продолжать лечение, так как пациенты освобождаются в разное же время, в интенсивную фазу или фазу продолжения. Рассказываем им, что может произойти, если они не будут продолжать этого лечения. И отправляем их. Но, к сожалению, мы не можем на них по-другому воздействовать. Это свободные уже граждане, которые полностью отвечают за свои поступки. Дальнейшая их судьба
в общем-то, нам, получается, неизвестно. Не подвластно. Да, и не подвластно. Я хочу обратиться к нашим телезрителям. Если у вас есть вопросы, которые касаются темы туберкулеза, его распространения, может быть, у вас есть соображения, ну и вопросы к нашим гостям, то, конечно же, звоните в студию 33 72 74, телефон прямого эфира. Правильно ли я понимаю, задержать, допустим, как вы говорите, в интенсивной стадии болезни на дольший срок пациента нельзя? У пациента судом определен срок отбывания наказания. Как только срок наказания закончился, все, это свободный человек. Он освобождается и продолжает вести свою жизнь. То есть надежда на его сознательность. Надежда только на его сознательность. Будет хотя бы стремиться выжить, да, и продолжать лечиться. Дмитрий, ну вот в этой связи к вам вопрос. Ваша общественная организация сталкивается напрямую с людьми, которые покидают места лишения свободы. И, возможно, вы как раз то самое звено, которое и уже не в системе, и еще не в системе, но вот в каком-то человеческом общении вы встречаетесь с этими людьми. Скажите, они вообще заинтересованы в своем большинстве лечиться? Знают ли они? Или вот если он не падает, ничего не болит, то он и не идет? Ну, наверное, зачастую вот так, как вы сказали, что, конечно, каждый заинтересован в своем здоровье, в дальнейшей жизни, чтобы выйти и наладить свою жизнь. Но, к сожалению, этого хватает им ненадолго. Когда они выходят, их находит свой вот этот предыдущий образ жизни, круг общения. И даже если они в начале своего освобождения предпринимают какие-то попытки, да, дальше лечиться, улучшать свой образ жизни, то зачастую они просто сползают по наклону и возвращаются к тому, от чего ушли. Вот, поэтому... Удается влиять, ну вот, члены вашей организации? Ну, удается влиять, конечно, удается, но, скажем, подавляющее большинство людей, вот, они все-таки, как вот сказали, самостоятельные люди, они принимают сами решения свои. И зачастую они просто уходят и решают жить самостоятельно, что в итоге приводит их вот в лечебные учреждения, опять в места лишения свободы. Но есть результат, есть люди, которые сегодня вернулись к нормальному образу жизни и прошли лечение, вот, полностью излечились от туберкулеза, наблюдаются у фтизиатров. Вернемся к их количеству, поговорим об этих положительных случаях. А у нас звонок в студию. Добрый вечер, вы в прямом эфире. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, к кому обратиться? Родственник больной туберкулезом. У него 2 несовершеннолетних детей. Он никак не хочет явиться на прием к врачу. Светлана Сергеевна, этот вопрос к вам, родственнику нашей телезрительницы, болен туберкулезом, и у него 2 несовершеннолетних детей. И он не хочет. Существуют ли вообще способы заставить гражданина лечиться? Если человек уже с установленным диагнозом туберкулез или есть подозрение, то есть есть какая-то медицинская документация, подтверждающая подозрение на туберкулез, у нас уже очень давно есть федеральный закон 77, в котором есть 10 статья, которая говорит о том, 9 и 10 статья, которая говорит о том, что диспансерное наблюдение не подразумевает согласие пациента при туберкулезе. И если этот человек представляет опасность для окружающих, он в принудительном порядке по решению суда может быть доставлен на лечение в противотуберкулезный диспансер. То есть женщине нужно обратиться в полицию? Нет, правильно? Или женщине нужно обратиться в поликлинику, где, возможно, наблюдается ее родственник. А если он там не наблюдается, обычно эти люди вряд ли придерживаются каких-то правил. Дело в том, что если этот человек еще не дошел до противотуберкулезной службы или до общей лечебной сети, где ему хотя бы заподозрили туберкулез. То есть у нас были случаи, когда, допустим, соседи жалуются, что за стенкой кашляет сосед, примите меры. Ни мы, ни Роспотребнадзор, ни тем более милиция. Если человек не прошел, и у него нет, я еще раз повторюсь, какой-то медицинской документации, подтверждающей хотя бы подозрение на туберкулез, к сожалению, в отношении него никаких мер, кроме уговорить его. Если же у человека установлен диагноз туберкулез, то я говорю, у нас есть одна из мер, это принудительная госпитализация на лечение по решению суда. То есть, еще раз, подтвержден диагноз, женщина обращается в поликлинику, дальше к
Кто этим делом занимается? Поликлиника обращается? Ну, кто подает в суд? Кто приводит человека? Подает в суд медицинская организация. То есть подает противотуберкулезный диспансер. Женщине нужно или любому другому человеку, который подозревает. Мне бы хотелось даже на этом заострить внимание. Вы знаете, у нас прошло несколько случаев вот за последнее время, когда на самом деле родственники, соседи, знакомые звонили и говорили: вот вы знаете, вот такая ситуация, там кашляет, или я думаю, что у человека туберкулез. 3 из таких случаев у нас подтвердились, когда на самом деле у человека был тяжеленные формы туберкулеза, которые нуждались не просто в лечении, а уже в очень серьезном лечении. Они представляли опасность для окружающих. Да, для этого понадобилось какие-то определенные организационные мероприятия, привлечение даже Роспотребнадзора, и была и прокуратура, но эти люди были госпитализированы. То есть достаточно обращения в медицинскую организацию, то есть, пожалуйста, либо к нам на Фрунзе 7, в сам диспансер, либо в поликлинику. Тоже? Да. Тоже можно позвонить, да, пожаловаться, таким словом это назовем. То же самое можно применять и к бывшим осужденным? Ну, правильно? Если уверены, что ваш сосед, вот там у него шалман, там регулярно приходят друзья, и уж соседи-то явно знают, откуда вернулся человек. Он тоже может пожаловаться? Да, вы знаете, вот сегодня говорила Татьяна Эдуардовна, что у нас есть пациенты, которые освобождаются из мест лишения свободы и в дальнейшем должны проходить лечение у нас. Но из тех, кто освободился с туберкулезом, с установленным диагнозом туберкулез, до медицинских организаций в этом году дошли только 2/3 этих пациентов. То есть 1/3 у нас потерялась. И на сегодняшний день нам приходится обращаться в полицию для розыска этих пациентов. Потому что люди, освобождаясь, они указывают адрес, по которому, допустим, там город Уссурийск. Но на самом деле они в город Уссурийск не прибывают. Не прибыть. Да, они могут уехать куда угодно, где у них там кто-то встретит. И порой это занимает какое-то время. И, конечно, скажем так, бдительность граждан иногда может нам помочь хорошо. У нас есть материал на эту тему. Прямо сегодня мы побывали в исправительной колонии номер 41. Это крупное учреждение в нашем городе, все о нем знают. И по предположениям, именно выпускники, собственно, этой колонии и делают наш город лидером. Давайте узнаем слово Ольги Муравьевой, что же на самом деле происходит в колонии. Медицинский блок 41-й исправительной колонии – это государство в государстве. На страже здоровья осужденных 20 специалистов. Если надо, поставят уколы, вылечат зубы, спасут от почечной колики, а также проведут весь спектр биологических исследований. На особом контроле здесь одно из самых распространенных заболеваний контингента – туберкулез. Если у осужденного появляются симптомы заболевания, подозрительные на туберкулез, это кашель в течение 3 недель, кашель с отделением мокроты, мокроты с кровью, боли в грудной клетке, и те лица, которые контактировали с больным туберкулезом, который выделял микобактерию туберкулеза, данным осужденным 3-кратно проводится микробиологическое исследование. Тут же делают анализ мокроты. В кратчайшие сроки специалисты выносят вердикт. Если диагноз неутешительный, осужденный переводится в другое место. Во Владивостоке расположено специализированное учреждение, где отбывают наказание люди, больные туберкулезом. Находятся здесь осужденные, неоднократно совершавшие правонарушения, отбывающие ранее уголовное наказание в различных колониях. На данный момент они находятся здесь, в колонии строгого режима. Лимит наполнения нашего учреждения 1030 человек. Запустить заразу в замкнутое пространство, где пребывает больше 1000 человек, нельзя. А потому каждый вновь прибывший проходит так называемый карантин. Это когда строго ограничено общение с другими осужденными. В это же время проводится полное медобследование. Флюорографическое обследование органов грудной клетки. Данная процедура проходит 2 раза в год со 100% обхватом спецконтингента. Дабы не допустить распространения туберкулеза, в специализированных колониях действуют особые правила. Так, больным заключенным недоступны такие послабления, как амнистия и условно-досрочное освобождение. А вот контроль после выхода на свободу упущен. Вылеченные люди должны стоять на диспансерном учете 5 лет и регулярно обследоваться на случай рецидива. Выполняют рекомендации тюремных докторов освобожденные или нет, этот проблемный вопрос остается без контроля. Ольга Муравьева, Анатолий Молчанов, специально для программы «Накипело». Работаем.
Итог материала, конечно, такой же неутешительный. Татьяна Эдуардовна, вот к вам хочется вот какой вопрос обратить. Поступающие, в самом начале программы я уже спросила, да, про сравнение, поступающие с болезнями и их соотношение со здоровыми и при выходе. Вот вы говорите, лечим. Понятно, лечим. Но люди, ведь, которые находились в колонии здоровыми, они успевают заразиться. Не получается ли так, что в колонии ты вот вроде как и был здоров, но ты там прямо внутри заразился? Не обязательно эта зараза вот прицепилась к тебе снаружи. Есть такое? Вот, насколько это вообще заразное мероприятие-то? Ну... Интересный вопрос, да. Значит, туберкулез-то у нас особо опасная раньше считалась инфекция, да. Потом немножечко как бы решили, что мы победили туберкулез, изобрели новые препараты, назначаем лечение. Когда выявляется пациент, да, флюорографически либо другим методом, пациент этот сразу изолируется и отправляется на дальнейшее подтверждение диагноза, диагностику, установление диагноза и дальнейшее лечение. Определяется, как везде, во всей службе нашей противотуберкулезной, круг контактных лиц. Они проверяют? Проводим, значит, круг контактных лиц, выезжает фтизиатр, осматривает этих контактных лиц и, соответственно, назначает им лечение, профилактику. За этими людьми мы наблюдаем установленные сроки, то есть это целый год. И ведем так называемый свой учет. У нас есть показатели такие, как если вот определим заболеваемость туберкулезом среди контактных лиц. Эти люди также лечение получают абсолютно контролируемое, потому что неконтролируемое лечение просто невозможно себе даже представить. То есть строго определенное время, когда пациенты выходят на прием таблеток, препаратов, получают их под контролем медицинского персонала. Случаев отказа от этого лечения практически у нас нет. Пациенты все следят за своим здоровьем. Сейчас общество развивается, технологии идут. Мы проводим беседы с пациентами. И наши больные и здоровые люди, которые получают профлечение, все тоже очень информированы. И никому не хочется болеть туберкулезом. Поэтому, в общем-то, из этой среды, мы лечим которых пациентов с профцелью, достаточно очень маленький процент выявляемости потом заболеваемости туберкулезом. Спасибо. У нас звонок в студию. Добрый вечер. Задавайте свой вопрос. Говорите. Да, добрый вечер. Добрый. Меня слышно. Да, добрый вечер. Меня зовут Максим, и мне хотелось бы прежде всего задать вопрос Светлане Сергеевне, как главному фтизиатру региона. Вот, знаете, я недавно узнал о том, что, начну как бы так издалека, но постараюсь коротко. Недавно узнал о том, что фермеры, наши приморские фермеры, которые отказываются от вакцинации крупнорогатого скота, платят за это штрафы. То есть, например, чтобы предотвратить людей от ящера, от каких-то других болезней, они платят за это штрафы, ну, скажем так, теряют копейку. Получается, люди, которые отказываются от флюорографии, вообще не безответственны. То есть, Светлана Сергеевна, вот скажите, вы очень часто бываете на совещаниях федерального уровня, регионального. Рассматривается ли в нашей стране такой вопрос о введении какой-то ответственности, административной хотя бы, для тех граждан, которые регулярно не сдают флюорографию? Спасибо. Спасибо большое за вопрос. Светлана Сергеевна, вам он адресован. И сравнение наш телезритель приводит с фермерами и вакцинацией крупного рогатого скота. Если они отказываются от вакцинации, они платят штрафы. Вот вы, как главный врач Дальнего Востока, скажите, пожалуйста, на каком-то законодательном уровне рассматривается вообще такая возможность, чтобы люди, которые отказываются проходить флюорографию, платили за это деньги? Вы знаете, к сожалению, опыт, который существует, фермеры – это хорошо, у нас есть мировой опыт, это Германия, Япония, Франция, где медицинские осмотры полностью и целиком несет ответственность каждый личный гражданин, и если он просрочил сроки прохождения любой диспансеризации, на него накладываются определенные штрафные санкции, если он потом заболел, ему медицинская организация, в которой он платит медицинскую страховку, уже будет намного меньше датировать его лечение. К сожалению, у нас в стране пока такой практики нет. И на сегодняшний день
мы свободное общество, которое призывает к тому, что людям просто нужно понимать, разъяснять, для Может, чего. пора инициировать просто на верхах? Вы знаете, заставить человека, мы не можем всех заставить лечиться, а говорить о том, что... Я думаю, что нужно просто организовать достаточную доступность этой помощи. На сегодняшний день, скажем так, даже флюорографической техники не совсем достаточно в крае. Не говоря уже по другим регионам, мне есть с чем сравнить. Я за прошлый год побывала во всех территориях Дальнего Востока, кроме Чукотки. Будет очень интересно послушать о вашем опыте. У нас небольшая реклама. Оставайтесь на канале. Скоро увидимся. Добрый вечер. Программа «Накипела» в эфире. И сегодня мы обсуждаем непростую тему. Уссурийск у нас лидер в Приморском крае по количеству больных туберкулезом. Сегодня мы пытаемся выяснить, почему так происходит. В первой части программы мы уже поговорили о том, как обстоят дела у нас в исправительных учреждениях, как проходит там лечение. Также выяснили, что нужно делать, если вы заподозрили у вашего соседа, родственника и так далее туберкулез, куда нужно звонить и обращаться. Ну а сейчас у меня вопрос к специалистам таков. Если в настоящее время такие вот, как вы уже сказали, замечательные препараты, все для, я так понимаю, бесплатное лечение для тех, кто болен, снижается или повышается количество людей? А если повышается, почему? Количество заболевших снижается, но это, к сожалению, на сегодняшний день не такой хороший показатель, потому что, учитывая распространенность туберкулеза, то есть то количество больных, которое наблюдается всего в крае, и включая исправительные колонии, заболеваемость все-таки должна либо немножко нарастать, если у нас правильно организованы вот те самые профилактические осмотры. И здесь хотелось бы вот прям выделить, почему мы сегодня говорим и о людях, освободившихся из мест лишения свободы. На сегодняшний день четко определены группы риска по туберкулезу. Если раньше мы говорили только о медицинских группах риска, то есть те, кто состоят с хроническими заболеваниями, у кого снижен иммунитет, люди, страдающие ВИЧ-инфекцией, получающие гормонотерапию, то на сегодняшний день основные группы риска, которые дают нам и заболеваемость, и распространенность туберкулеза, и в том числе самое страшное – это смертность от туберкулеза, это в первую очередь люди, состоящие на учете у психиатров, наркологов, люди, попавшие в трудную жизненную ситуацию, то есть те, кто стали безработными, то есть попали в стрессовые ситуации, и в том числе места лишения свободы, ведь это тоже стресс. И стресс не только для человека как такового, но стресс для иммунной системы, это самое страшное. Плюс люди, которые освободились из мест лишения свободы. Да, там все под контролем, все на самом деле хорошо организовано, но человек освободился, в большинстве случаев они теряются. То есть не только те, кто освободились туберкулезом, ведь у нас большее количество людей освобождается из мест лишения свободы без туберкулеза. Но они нам вот за последние 2 года дают в том числе рост туберкулеза. Потому что они вернулись готовые в свой прежний круг. Дмитрий, вот в этой связи вам вопрос. Получается, ваша организация, она работает не только, правильно, с людьми, освободившимися из мест лишения свободы, но и со всеми теми, кто попал в трудную жизненную ситуацию. Это и люди без определенного места жительства, и, как мы уже говорили, наркоманы, люди отчаявшиеся. Что с ними? Вот если вы говорите о сознании все-таки бывших заключенных, это одно. А вот те, кто продолжают ездить в наших автобусах, они продолжают ходить вместе с нами в магазины, расплачиваться теми же самыми деньгами. Вы, как один из организаторов, вы вот как считаете, может быть, стоит инициировать среди них и не только кормить нуждающихся, но еще, может быть, где-то там инициировать привоз флюорографа перевозного? Я знаю, что это делается. Наша больница. Вот среди ваших подопечных. Я хотел бы сказать, что, наверное, в подавляющем большинстве болевших, болеющих сегодня туберкулезом, их путь к туберкулезу начался, наверное, с детства. И если об этом говорить, то, наверное, это
болезнь туберкулез объединяет людей определенного образа мыслей и образа жизни. Вот, поэтому мне думается, что вот я посмотрел перед передачей статистику немножко, и я посмотрел, что рост туберкулеза был сильный рост, примерно первая половина 2000-х. С 2000 по 2005 был сильный рост заболеваемости. Это как раз вот то поколение, которое было рождено вот 80-е, там, конец 80-х, да, начало 80-х лет. Вот. И это поколение потерянное было. Вот, мы помним, что происходило в нашей стране в это время, как раз оно было потерянным. И вот результатом этого стало то, что сегодня был такой всплеск. В 2013 году пошел небольшой спад. Как я думаю, что, ну, наверное, все средства хороши. Нужно к этой болезни не только как к болезни физической относиться, но и как к духовной, как к моральной болезни. Потому что это туберкулез, я думаю, что это не болезнь только вот физическая, болезнь там легких, или я сильно не осведомлен в этих тонкостях, но я думаю, что туберкулез это прежде всего болезнь образа мысли человека, болезнь его взглядов и ценностей. И если человек начнет пересматривать свое отношение к жизни, в том числе отношение к здоровью, не только своему, но и тех, кто его окружает рядом, перестанет делать некоторые вещи, которые сегодня приводят к заболеванию, потому что зачастую где заболевают туберкулезом? Ну, по-простому сказать, за бутылкой водки пьют они вместе, вот раз и заболели. Там, в общем, образ жизни так или иначе к этому приводит какие-то обстоятельства. И если человек пересматривает ценности свои взгляды на жизнь в силу каких-то причин, то вследствие этого снижается, во-первых, заболеваемость туберкулезом, во-вторых, его шансы на выздоровление, нормальную жизнь, они резко возрастают. Оздоравливаем общество. Я надеюсь, с помощью нашей программы тоже, конечно же, туберкулез – это следствие. В первую очередь, следствие, как вы правильно заметили, это болезнь, наверное, целого слоя и просто болезнь нашего общества до сих пор, пока что она там есть. Будем надеяться на то, что многое изменится. Давайте прививать детей. У нас осталась буквально минутка. Надеюсь, что вот этот вот замкнутый круг, когда, выпустившись от одних специалистов и не дойдя до других, ну вот, он начнет работу. Может быть, какая-то законодательная инициатива последует от вас в плане штрафов или, допустим, какой-то выход из положения, как следить за этими людьми и вовремя их, так скажем, лечить, изымать из общества. Ну, хочется телезрителям нашим пожелать, чтобы ни в коем случае не заболевали, следили за своим здоровьем, делали раз в год обязательно флюорографию. Ну и спасибо, что были с нами, спасибо гостям, что приехали в этот пятничный вечер. Спасибо. До свидания. До свидания. До свидания. Здоровья всем.